Едем по городу Лакинску к себе домой, на Выксу. Выкс это не к себе домой, но ближайшие из Нары поля. Расстроенные все, блядь, в расстройствах чувств. И как расстроенные, блядь, из-за денег не стоит расстраиваться. Ну, блин, я из-за них здесь и горбачусь, если что. Может обогнать где-нибудь. Ой, ёбаный в рот. Ну, пидорасы, блядь, кругом, нахуй, блядь. Кругом полупокеры ебучие, блядь. Сука, блядь. Олень ебаный, блядь. Давай, блядь, раскочегаривай свой, блядь, Гелендваген, блядь. Сученыш, блядь, ебаный, нахуй. И по лесу езди, блядь. Задрот ебучий, блядь. Вот первое правило, почему надо ездить одному, чтобы слева была, блядь, свободная полоса, нахуй, блядь. Если слева уже кто-то вот так вот, блядь, дрочит с вами, знаете, что у вас уже, блядь, наполовину меньше вариантов, блядь, отходов, хуёдов, если впереди появится петух, блядь, какой-нибудь, нахуй. То есть внимание, блядь, в миллион раз больше, блядь, делаете, нахуй. Вот так вот едет с тобой, блядь, коллега, блядь, поравнялся тоже, блядь. Ты круизишь, что ли, обходит? Хз, блядь. Вот он уже начал обходить, я уже волноваться начал. И ничего не предвещал виды. Едем, блядь, в одном потоке. Ну, хер с ним, едем. И вот, блядь, и справа выезжает мужичок, блядь, лесничок. На, блядь, Гелендвагене, блядь, советской сборки, нахуй, блядь. И все. И вам делать нехуй, кроме как оттормаживаться, блядь. Ладно, что-то я тут, блядь, распсиховался. Что такого не произошло. Да это просто, блядь, минимально, что произошло. Бывает, что вот такие мужички, блядь, леснички, нахуй, выезжают прям вот здесь вот будет выезжать, а у вас вот такая вот будет, блядь, слева. Ну этот вот нормально же обходит, блядь, взял газу побольше, обходит, блин. Не тот чел, блядь, нахуй. На 2 километра больше, блядь. Ладно. Это я к тому, что как читать дорогу. То есть предугадывать заранее все. Что предугадывать заранее, знаете, что уже даже первые признаки. Вот вам закрыли, блядь, путь отхода слева. Все, вы на 50% опаснее на дороге находитесь, чем, блядь, без этого. Хотя вначале нет ничего, просто вас обходит машина, просто долго. Но это, ну вы уже, блядь, в зоне опасности, блядь, на там 5%, на 6, на 7, блядь. Раиться тоже расскажу вам. Что такое раиться? Вы никогда не ездите в раю. Ну, в смысле, не в раю, а когда до хрена машин, блядь, идет с одной скоростью. Есть такие, блядь, вот, как, блядь, места, нахуй. Вы, в общем, едете. Ну, догоняете машин 6, блядь, 7. И вот там обычно из них машины 3, это колонны идут. Вот есть такие еще кадроебы, блядь, нахуй. Ну, я не знаю, прикол ездить в колонне, блядь. Я его просто не понимаю, блядь. В 22-м канале, блядь, нахуй. В общем, 50% будет ехать эта колонна, а другие, они как... Еще там, блядь, пару мужичков, это которые мне похер, мне ближе бы в хвосте держаться. И некоторые такие вот, блядь, мимо проезжающие. И получается машин 7 вот едут, блядь, в одном рой, нахуй, это называется, летит, блядь, нахуй. Вот вы уж два варианта. Либо сбавьте нахер, либо по возможности прибавьте, если машина отвязана. Если стучит, блядь. Прибавьте, обойдите их. Это, я уверен, все аварии происходят вот в этих роях, блядь, нахуй. Вы просто не отсекете, блядь, чё кто из этих 6 машин, блядь, 8, блядь, сделает, блядь, в другую секунду при какой-то ситуации, блядь. Отстали, если привязанные машины, они там, блядь, идут.
85, блядь. Короче, не обойдете вы их. То сбавьте нам. Сбавьте на 5 минут, блядь, до 70, и вы их больше не увидите. Ну, если привязаны, конечно, блядь, он обогнал, все. Обогнал тоже метров на 300 и опять поставил скорость 80, нам, как они, и тоже их больше не увидите. Но ни в них, ни сзади, ни спереди, ни рядом нам. Это опасно. Так, ну что, блин, урок свой дремучий преподаю, да? Из меня учитель, как из говна пуля. А ведь про другое я беседовал-то. Про что я беседовал? Сейчас расскажу. В общем, панель те мы довезли пополам. Ну как, нормально все довезли. В общем, связал я сзади вязанкой, блядь. Благо они второй сорт, там похер, блядь, загнулся на краю. И мне вроде не разорвало. Поехал дальше. Там, короче, через МКАД вел мытищ-то, блядь, с четверки. Можно было подскадывать долго. И я, короче, решил по Москве, как обычно, по своему любимому маршруту третьим колесом. Но ночью, блядь, чтобы без этого. Без пробок. Ну и, блядь, стал там на стояночке, нахуй. Я решил глазеньки прикрыть. Ну все, открыл их 7:30. И впердолился в такую пробку. А вот хорошо, что не поехал по МКАДу. Я еще хотел по МКАДу поехать. Ну что-то застремался. Ну ладно, хер, что поеду так же, блядь, пацаны. Поехали, блядь, дай обогнать. То есть, вот я еще тоже одних кадров. Ты их догоняешь на, там, на 75, 80. Догоняешь. Ты их догоняешь, значит, их и скорость меньше, блядь, 80, нахуй. Если ты их на 80, там, блядь, 5 догоняешь, их скорость меньше 80. Просто догоняешь. Ты равняешься с ними. Ну, как твоя скорость больше, ты равняешься. И начинается, блядь. 85 ты не можешь обойти, блядь. Ну вот пока твой полкорпуса идут, блядь, нахуй, твой корпус, блядь, его обходит, ты не можешь 85, не можешь его обойти. 90, блядь, вы едете, блядь, вместе, нахуй, блядь. И думаешь, вот что у тебя в голове, блядь? Еблан, блядь, ты глупый, нахуй. Что в твоей башке? А еще тут один мне вот в этом рейсе, я вот сюда ехал, я вот так же, блядь, догнал его, нахуй, наверное, на 78, блядь. Это, то есть, его скорость 70 была, блядь. Даже потому что пешим шагом это 3 километра в час минус. Ну там ты боль, блядь, вообще Платон ебаный, нахуй. Сука, блядь, петушара, блядь. Я машинки платоновские, не беру. Ну, короче, этот рейс полный жопа, блядь. Полное невезение. Блядь, расстроился я в этом. А что там говорил? Да и вот, короче, обхожу. То есть, блядь, я его обхожу на 70-80, на 78, на 80, блядь. Ну не пешим шагом. Значит, его скорость, блядь, 75-70, блядь. Все, я его догнал на этой скорости, на 80, блядь. Обхожу его. 80, блядь, 83. Я уже не на круизе, а уже, блядь, я газулькой работаю. Потому что, блядь, что-то, ну, сначала думал, почему-то долго я его, блядь, обхожу. Почему-то долго обхожу. Потом я уже педалью начал работать. 83, 85, не могу обойти. Надо форсаж включать, блядь, соляру про это, короче. Он мне по рации. Блять, одноглазый, фар где-то. Одноглазый, ты чё, не можешь обогнать? Тут на нерве он еще и возникает, поняли? Тут рацию, короче, надо не всем еще выдавать. И чё, не можешь обогнать, что ли?
Я такой, блядь, я не могу обогнать, потому что у тебя на правой ноге, блядь, Паркинсон, нахуй, блядь. Ты как гончая собака, тебе нужен, блядь, заяц, чтобы прибавлять газу, нахуй. Говорит, догнал тебя, блядь, на 80, нахуй, на круизе, и, блядь, 90 не могу обойти. Да я прибавляю, потому что ты не можешь обойти. Вот что он сказал? Что в голове, блядь, у этого ебобо, блядь, нахуй? Вот знаете, что на дорогах, блядь, это вокруг тебя окружают кретины и дебилы. И даже если умный человек попадется, считайте, что он дебил, так, блядь, будет легче. Да это не он, не тот, не умный человек. Блядь. Я уж просто не ставляюсь. Как бы рейс начинался, все красиво. А сейчас тут вот нервный. Камера что-то и полотонская, блядь, машинки едут на повороте на Александровский. Она, блядь, с нее приходит, блядь. Да я уж давно просто не был на этом повороте. Я думал, я съебался. Ладно, может он мне это поставил. А ладно. Хэ с ним. Ой, про свое расстройство расскажу. Про что? Ну, в общем, поехал я по Москве с этими панелями. Блять, 3 часа ехал до Мытищ, я отвечаю, блять, по всем пробкам. А потом по телеку посмотрел, хорошо не поехал по МКАДу. Там, короче, какой-то наик, блядь, устроил, блядь, GTA, нахуй. И весь МКАД. И как раз в том месте, в районе 4, блядь, нахуй, на 29, около этого, блядь. Там такая стела большая, это, Вегас, что ли, блядь. Ну, короче, где вот я хотел свернуть. Хорошо не поехал я там, блядь, там и мент. А я еще такой думаю, что, блядь, ментов мало как в городе, блядь. Они там, блядь, все. Ладно, наверное, из-за этого у меня... Да не из-за этого, блядь, просто дело случая. Случайность просто. Как говорится, вот тебе везло, блядь, в такое большое время. На, вот время невезучее. Это тебя успокаивает. Я не везу. Не везу, когда вот ты едешь в жопе, нахуй, кому-нибудь, блядь. Ну тоже, блядь, не кайфово, блядь, я вам скажу, блядь. Отдать, блядь, нахуй 15 рублей, блядь, за то, что ты, блядь, остановился зеркало, блядь, поправить, нахуй. Вот хуенно, я смотрю на это зеркало, блядь, меня и, блядь, бесит. Я уже забыл давно, ну. И так скрипит ебучий, не устранился, нахуй, блядь. Я к седухе-то привык, я ее не слышу, блядь. А вот новые звуки я слышу, блядь. В общем, блядь, ладно, нахуй. Приехал я, выгрузил эти панели, блядь, получил 25 своих рублей, блядь, законных, нахуй, из которых, блядь, 15 я отдал через 4 часа, блядь. Короче, выгрузился я. Нашел загрузку. Казалось, блядь, все складывается шоколадненько, нахуй, блядь. Через 300 метров от выгрузки, блядь, была загрузка. К себе домой, на выксу, блядь. Цена тоже конфета, блядь. 30 тысяч, короче. И я думаю, да ну нахуй, ну что, поперло, что ли, так, ёпта, блядь. Ну все пойдет, тут звонки еще задрали, блядь. Вот туда надо отвезти, сюда все по цене, блядь, которую я люблю, нахуй, там, за 80 рублей с километра. А туда, сюда, я говорю, ну, бля, подожди, этот, который долги должен мне, блядь, нахуй, я тебе вот перевел 2 рейса, блядь, давай мне доски, нахуй, в Москву надо, там, 30 кубов за 40 тысяч, нахуй, блядь, я, да что такое, бля, что такое, бля, что-то, надо было подумать, когда вот так, блядь, сильно дует, не к добру, нахер, блядь, и вот, ну, ладно. Короче, блядь, потом до Москвы трубу. Я такой, да ёпта, цена тоже не ебенная, блядь, нахуй. В саму Москву, правда, блядь. У вас пропуск есть? Конечно, есть, блядь. За такую цену, ёпта, мать, конечно, есть, блядь. Есть. Шерсть. Ну, все, блядь. Жмем. Я такой загрузился вот этой, блядь, сейчас везу. Металл загрузили. Грузят никак на этом ебаном металлопрофиле. Все там под дощечками привязано. Без, короче, вот еду, блядь, даже не чую, что 20-ка, хотя 19 800, блядь. Все, блядь, шикарно. Выехал на дорогу, блядь, на 5, блядь. Самая нелюбимая дорога, блядь. Там еще у моего кореша, блядь, кореш, его армейский, блядь, нахуй, ментом работал, гаишником, блядь, нахуй. И вот
Он ему рассказывал, как они там, блядь, дрючат дальнобойщиков, нахуй, блядь. Я попался, блядь. Привет, нахуй, Саша. Сейчас, блядь, бухнем, еще позволим твоему Максу, блядь, нахуй. Пускай возвращает, нахуй, половина, блядь. И, короче, блядь, это, нахуй. Поехал я. И вот там, блядь, пробка в районе Ивантеевки, блядь, пиздец, не с хуя, блядь, нахуй. Просто люди дебилы, блядь, вот все, нахуй, блядь. Как обычно, нахуй. Так, нам бы еще на... Если мы, блядь, Владимирском встретиться с уебанами, блядь, то у нас 100 рублей осталось только наликом. После встречи, блядь, с мытищинскими, блядь, псами, нахуй, блядь. Кусок они откусили у меня здоровый, аж от божи, блядь. Короче, еду, блядь, в пробке. Начало вот, блядь, что-то так. Блять, едешь, вот в пробке вообще лучше не слушать звуки нахер. Там же от всех может быть, блядь. Ну я понял, что это не от всех, там, от меня, блядь, нахуй. Останавливаюсь. Нет, блядь, двигаюсь. Да, что-то, думаю, расстроился. Сначала подумал, у меня же на прицепе один диск подходит к краю, блядь. И колодки там, блядь, уже вот прям вот чуть-чуть миллиметр, нахуй, блядь. Я еще думаю, до Нового года дотерпеть. Ну я все прохожу, посмотрю, диск не матовый. Матовый, значит, все железки начинают бегать. Ну и, естественно, звук будет вот этот вот при торможении. А у меня, блядь, просто когда еду. Ладно, блядь. Ой, блядь, мусора, нахуй. Еб твою мать. Ну нахуй это надо, я понял. Блядь, все, парни, ну давайте, блядь, на в следующий раз. Ебало кирпичом надо обязательно делать, блядь. В этом месте они, блядь, на заправке не работающие, блядь, торчат. Но они, у нас, блядь, парни нормальные такие на дороге. Ну да, он что. Короче, с тебя не убудет. Блядь, они вот наши похожи на краснодарских, блядь, парней. Я не знаю, блядь, что за краснодарских так отвечают, что, блядь, волки дикие, блядь, там не про... Че, ну не пропусти ты хули, блядь, у них таксы 2 сотки, блядь, нахуй. Что, я с тебя убудет, что ли, блядь, с нее, нахуй? Вот попадешься, блядь, к этим, нахуй, вот на пятерке, а то знаешь, что такое, блядь, что такое волки, блядь, нахуй, вот с такими, блядь, клыками, нахуй, блядь, то, нахуй, будешь месяц отживать, блядь, от их, блядь, вкусов, блядь, нахуй. Наши-то вообще нормальные парни. И те четкие, блядь, охуенные, блядь, четкие, блядь. Короче, ладно, не дорассказал, блядь, время уж идет на целый ролик. Целый ролик пиздежа, блядь. Ой, это... Чё... Короче, поехал я, блядь. И там кочка такая, блядь, на выезде с Мытищ, блядь, когда мост переезжаешь железнодорожный, там, блядь. И, блядь, ну вот так прям нахуй. А я его все время забываю, что там не часто ездят, блядь. Опять я, короче, блядь, седу, блядь, а у меня наверху эти покрышки, блядь, отмерено, нахуй. Я вожу с собой в рейс, блядь. Особенность большой кабины. Будет у тебя тут лежать все, нахуй. А кабина тяжелеет, они... Не скажу, что тут там килограмм 200, ну, килограмм 50 прибавляют. Короче, как будто 5 человек там, блядь, кабинка, блядь, вперед тяжелее становится. И, в общем, после этой кочки у меня начало что-то, блядь, скрипеть в правой стойке. Я терпел, думаю, блядь, доеду до Славянки, ну, до Покрова. Короче, пожарить, посмотрю, что там. Терпел, и не дотерпел, блядь. Взбесило меня это, блядь, все нахуй. Короче, остановился я на пятерке, блядь, за заправкой. И я даже не понял, что там нельзя, блядь. Там, это, блядь, желтая полоса, она уже же стерлась, нахуй. Ну, как стерлась? Она, блядь, стала не то белой, не то желтой, блядь. Ну, непонятно, нахуй, блядь. А за заправкой на полосе разгона святое дело, блядь, кстати, нахуй. Там, блядь, все дальнобойщики трутся, блядь. Только я не понял, почему на пятерке не трутся, блядь, нахуй. Не заметил вот эту, блядь, особенность, нахуй, этой дороги. Теперь-то я знаю, блядь, что они там не трутся. Там, блядь, собаки дикие катаются, нахуй, блядь. Палец из окошка вытащишь, блядь, по локоть отхуярит, нахуй, блядь. Ну это, блядь. Встал, короче, блядь. Снял это зеркало, вот, которое бордюрное, это, блядь. Оно у меня там отломанное, блядь.
Казалось, что оно мне. Я его открутил. Ну, бля, я реально встал 3 минуты, наверное, не прошло. Бля. 5 хуй с ним нахуй. Остановились там. Я думаю, блядь, что-то нельзя стоять, что ли, блядь, что заебалово, блядь. Машин туда, блядь, даже не 200, блядь, а 500, чтобы сразу. Хуй там, 500 им не надо, блядь. Там, блядь, как поперло, блядь, тахограф, хуёграф, блядь, уже, короче, трешка, блядь, нахуй. Я говорю, тахограф есть, он не работает. Да, распечатка. Я нажал, у меня такая хуймонь вылезла пустая. Ну, там стандартный. Что-то такое, блядь. Я говорю, я не знаю читать. Короче, ладно, блядь. Тахограф бы я отбодался. Но он, блядь, взял, короче, права. И начал забивать в ком. И я уже понял, что, блядь, сейчас тут даже не пятерый запахнет, нахуй, блядь. Говорит, да не надо забивать. А чё? Я говорю, да, блядь, чё, пятерка. Штрафом, что ли? Ну да, он просто не знал сколько, блядь. Много это, блядь, у каждого понятие свое растяжимое. Он такой, да, посмотрю. Смотри. Ну как, блядь, взглянул, у него же, блядь, шары, блядь, побелели, нахуй. Ты чё, блядь? Тебя тут надо, блядь, везти в отдел, блядь, я говорю, как везти в отдел, блядь, я работаю, нахуй, детишки плачут. Начал плакать, семья туда-сюда, блядь. Он говорит, ты там, короче, пятница была? Он говорит, нет, ты, короче, у нас сидишь до понедельника в отделе, блядь, до суда. Потом тебя на суд, блядь, вызовут. Дадут тебе суток, блядь, за такое все 15, блядь. И потом еще в двойном размере, нахуй, платишь. Я, короче, блядь, ситуацию... Я понял, что он подгоняет меня, блядь, под... Говорю, начальник. Вот так, кстати, после командира это нормальное вот с ними обращение. Это нашинское, блядь, Шверской с этим. Да, я что-то вырвалось начальник. Я типа начальник, он сразу жестко. Я говорю, слушай, блядь, ну никакой, блядь, не Сорокина. И с тобой, нахуй, вот этими делами заниматься. Давай, блядь, это у нас все пишет. Это тоже, блядь, я знаю, что это они вот набиваются. Я говорю, ну ты цену тут скажи, блядь, я все же, блядь. Я говорю, блядь, он, чё, блядь, нельзя заплатить? Я говорю, ну вот с тебя начну платить. Давай, блядь, цену. Он, ну, блядь, ну я не знаю, 30-то есть у тебя? Ты же не согласишься на 30? Я, блин, ну почему не соглашу? А я, блядь, реально отдал и 30, нахуй. И, вот, что он там, блядь, пиздит, нахуй, что, блядь, 15 суток, там, туда-сюда, нихуя. Я там, блядь, справку представлял, что у меня, блядь, болезнь, блядь, там неизлечимая, нахуй, блядь. Но то, что я, блядь, проведу у них до суда в отделе, блядь, это факт, нахуй. И после суда-то я в камере, возможно, блядь, для водителей посижу. Там, блядь, говорят, и телек есть, нахуй, блядь. А вот в отделении, блядь, до суда я посижу с алканавтами, нахуй, блядь, в обычной камере. А это я вам скажу, я ж там тоже был, нахуй, блядь, в своей молодости, блядь, с одним военкомом, блядь, Мордовой, блядь. И еще там пару раз был, нахуй. Короче, блядь, это не кайфы, нахуй. Там сутки ты, блядь, проводишь, блядь, охуеваешь, нахуй, блядь. Если в этой комнате, блядь, там ее камеры даже не назовешь, блядь, где вот они, блядь, кайфовают, блядь, нахуй. У тебя, блядь, тебе, по-моему, телефон смогут дать, нахуй, блядь. А там нет, нахуй. Там, я думаю, блядь, до понедельника ты хуймонью страдать, нахуй. Ёб твою мать. Ну, это пиздец, блядь. Ну, 30 стоит это, блядь, нахуй. И если выбирать 30-ку, и вот его трое суток, блядь, 3 ночи, блядь, короче... Вот, пятницу ночь, субботу ночь, воскресенье ночь, блядь, понедельник тебя, блядь, там 12 нахуй вывезут в суд, блядь. И начнется там уже другой. Ой, блядь, короче, я так подумал, ты же не согласишься, я говорю, что я не соглашусь, говорю, ну у меня, наверное, говорю, только 20, вот, ну неси. Короче, да, а у меня даже 20 не было.
Я пятнашку еле наскрыл, сотни уже отдавал. Я, короче, пришел, ну можно было кинуть, блядь. Просто потом, блядь, догнали бы, нам чуть-чуть будет. И типа, я пришел, говорю, блядь, ну как хочешь. Больше. Сотни, блядь. Ну ладно, но пойми, 30 тоже он там, типа, дам, я не дам, загнул, а там десятки, по-моему. Сейчас уж нахуй. Я уже даже вот на то, что, блядь, надо было 50. Ну я ему 50 предлагал. В общем, блядь, разошлись мы на 15 рублей. И я, блядь, по Шурику поехал, блядь, как будто, блядь, обосранный нахуй, блядь. А из-за чего? И, блядь, это вот самый обидный, из-за чего? Из-за того, что я, блядь, встал, блядь, на 5 минут в ебаной полосе. То есть, блядь, там такая интенсивность, блядь, движухи, блядь, что это самое, блядь, что нельзя даже, блядь, встать, как тебя, блядь, окучивают вот эти ребята. Ну, как бы они окучили бы меня в лучшем случае на рубль, блядь, и то бы я порыкался, если бы у меня было все в порядке. Ну, вот со штрафами, я имею в виду, блядь. Но у меня с ними не все что в порядке, потому что такие машинки, блядь, стоят на хуинке, блядь. Черный флаг все чернеет, блядь, кости, блядь, на нем все белеют, череп, блядь, все больше и больше, нахуй, щерится. И вот сижу, думаю, блядь, ну а давай как проценты, блядь. А вы, блядь, 12 тысяч-то, блядь, не убавляет мой долг-то, нахуй, от 100, блядь, там уже 60. Поэтому это как проценты, блядь. Вот такая вот, блядь, история Петруха. Еду я, блядь, в общем, грустный, без денег, как вот на стекле написано, блядь, у всех, блядь. Пустой, злой и пустой, блядь. Вот я так, блядь, еду сейчас. Как будто меня шваброй дёрнули. Так и еще раз повторю, блядь, не захуя, ну ты, сука, проедь на заправку, блядь, сходи кофе попей, ну ёб, ну я не знал, блядь, ну у нас вот, блядь, где хочешь можно стоять, блядь, да. Да у нас, блядь, и вот на объездной, вот здесь вот где Лукойл, когда был, блядь, раньше, блядь, ну станешь, тут тоже нельзя, блядь, стоять, тут любили тоже, блядь, парни заниматься, ну та, блядь, 500 рублей, блядь, нахуй, и все нахер, стой всю ночь, блядь, как будто, блядь, стоянку просто полтануло, блядь, ну не вопрос, ничего, блядь, нахуй. А потому что вот хаете вы, вот, блядь, Краснодарский, блядь, все, блядь, ты, блядь, охуенные парни, нахуй, я когда там, блядь, попался, ну, все, блядь, они здесь помогут, нахуй, они реально, блядь, больше похожи на, блядь, как там, на полицейских, чем вот эти вот волки, блядь. Ну, просто со своими нюансами. Ну, блядь, это у нас в России, блядь, нюансы такие, нахуй, они везде, блядь, ты без них не выживешь, нахуй. Ты лучше привыкать к этим нюансам. Тут как бы уже тоже, вот, допустим, хочешь ты уехать, жить в другой стране, и такой думаешь уже, ну, допустим, поехать в Европу работать. Блядь, дорогу как бы ты знаешь, блядь, ты машину знаешь, блядь, дорогу знаешь, блядь, правила там такие же, нахуй, они как бы, блядь, писались все в одно время. Но ты такой думаешь, остановит тебя, блядь, какой-нибудь немецкий, блядь, фюрер. Фаренфюрер, блядь. Ты, блядь, реально там встанешь где-нибудь, блядь. Там, говорят, блядь, и встать-то нельзя. Встать-то нельзя, да, тоже, блядь, как на Ярославке. Ну, короче, блядь, закосячишь ты. Это ж, блядь, стандартная фигня для человека, который на дороге проводит 90% своего времени, блядь.
Вы вот встаете, блядь, умываться дома, блядь. Иногда же включаете воду, блядь, не горячую, а холодную, такие, ой, блядь, и не ту включил, нам. Я тут тоже так же, блядь. Ой, утром, блядь, ой, что-то я встал как-то, блядь, хвост торчит, нам. А я, блядь, просто уже заебанный жизнью человек, нам. Мне уже, блядь, мне кажется, я, блядь, в стену войду и даже не замечу этого, нахуй, что, блядь, перемещусь в другое измерение, блядь, нахуй. Такой, блядь, я здесь, наверное, и был, нахуй. Дайте дальше, блядь, поеду руль. Где мой руль, блядь? Там уже лепешка, блядь. И вот думаю, блядь, ну, как там, блядь, ты не сможешь, да, блядь, наверное, инстинктивно ему такой дойчмарк, блядь, засунешь, нахуй. А говорят они там, блядь, за это ебут. Поэтому боишься, блядь. Ты как бы уже сам часть Мордора, как бы ты гоблин этой земли, орк земли этой, блядь. Как бы, бля, у цивилизованных людей ты не сможешь. Не боишься этого. Хотя хочешь, нахуй. Хочешь. Вот, допустим, года 2 жизни с цивилизованными людьми, ну просто постепенно, чтобы от своих привычек, нахуй, мне кажется, можно, бля, исправиться. Ну, то есть ты инвалидом-то на всю жизнь останешься психологически, нахуй. После, блядь, жизни на этой земле ты не можешь, блядь, быть не инвалидом, блядь, душевным, нахуй, блядь, и мозговым, нахуй, блядь. Ну, как бы, бля, исправиться можно. Допустим, соседи, бля, пускай. У нас нельзя там сажать. Поначалу тебе захочется ковыряться в земле, а потом скажешь, бля, нахуй это, какой супермаркет. Деньги-то у меня есть. Ладно, что я там налялякал? Вот поболтал с вами. О, полчаса нагородил, бля. Короче, с Лакинска уж доехали, блядь. Почти нахуй, да. Это самое. Ну, блядь, да, уже на выпуск, блядь. Фиг его прям, что ли, запилить, блядь, без монтажа, блядь. Короче, давайте по капсе. Вот поплакался вам и легче стало в душе, блядь, улыбаться стал, блядь. Давай. Окей.